На время эпидемии могу ходить за вашими врагами, кашлять и чихать, портить им нервы, оплата наличными и сразу. Сынок, что у тебя с лицом? Оса села, укусила? Не успела, папа ее лопатой убил. 3 мужика бегут за отходящим поездом. 2 успевают запрыгнуть, 3 остается и заливается хохотом. Дежурный по вокзалу. Ну и что смешного? Да эти 2 дурака меня провожали. Конфеты в семье делятся на 2 типа. Вкусные, а эти пусть папа ест. Уважаемые родители, убедительная просьба сдать деньги до конца недели на ремонт онлайн-школы. Карантин покажет, кто есть кто. Отрастут некрашенные корни, выпадут накладные ресницы, облупится гель-лак. Страшные последствия. Страшные. Мужик идет по улице, несет туалетную бумагу. Прохожий: мужик, скажи, где купил? Нигде, я с химчистки несу.